Так классно. А когда мы поедим кекс? Туши, Лёд. Давай. Внутри он разломил. Я же вижу. 100 желаний за раз можно написать. Да, а то не знаешь, что писать. Что такого не делали сверху, да? Носки сейчас. Сейчас я хочу подпалить. И носки. Быстренько. Мы с тебя прям сняли. Не догонит он. Собака может догнать. Не переживай. Ты что расстраиваешься? Нет. Сжигаем старые. Притягиваем Давайте новые. поближе головы к голове. Там на 0,5? Да. Вот бы кустиком сегодня можно догадаться.